Значит, смотрите, я знаю достоверно, что это, что письма, это письма из ящика, одного из ящиков Владислава Суркова, на ему присылали разного рода политехнологи, помогающие ему разваливать Украину э, планы по развалу Украины. Относительно упоминания в этой переписке, о именно в планах по дестабилизации ситуации в Украине, фамилии уважаемых депутатов Мустафы Наема, Сергея Лещука, Светланы Залещук. У Личеваковой, то она здесь упоминается, на мой взгляд, как раз в позитивном контексте. Смотрите, организация масштабных организация масштабных расследований коррупционной деятельности команды Порошенко, в частности, руководство фракции БПП в парламенте и наиболее влиятельных депутатов, в том числе в регионах, задействовать в темную, так называемую американскую депутатов, перечисленной фамилии а также представители общественных международных и международных негосударственных организаций, журналистов, специалистов на антикоррупционных расследований Шабунина, Биуса, Гнапа, Дубинского, Шлайска и другие. Информация, переданная указанным лицам, должна быть достоверной, полной, среди из наших иностранных источников в Европе и США. То есть, наоборот, речь идет о том, чтобы озвучивалась информация правдивая о коррупции президента Порошенко и его окружения. Просто вопрос есть в следующем. У России очень много людей, типа этого как его называют, медиаэксперт Шари, и так далее, и так далее, в кавычках, естественно. Им нет доверия среди украинской патриотической аудитории. Поэтому нужно правдивую информацию о коррупции в окружении Порошенко давать через тех людей, которым есть доверие, заслуженное, обоснованное доверие. Это те люди, которым, этом Ольга Червакова доверяют давать такую информацию. Это нормально. Дальше я говорю о следующем. Я за то, чтобы любые факты о настоящей коррупции в окружении президента, премьера, любой фракции депутатской публиковались и были доступны обществу. Причем неважно, происходят они из России, из Панамы, из Америки, откуда угодно. Я просто против того, чтобы российская власти оккупационная использовали в темную наших украинских депутатов, политиков, борцов с коррупцией, журналистов, mm -hmm. давая им частично правду, и правду нужно всегда носить, полуправду, ее нужно проверять, если это полуправда, не запускать, и неправду, которую часто дают перемешку с правдой. Самый главный способ манипуляции – это делать следующее. немножко правды, чего больше неправды и полуправды. Подавать такой соус. В итоге простой обыкновенный ждин, у него создается впечатление, что в Украине все плохо, что есть только коррупция, что ни одна реформа не проводится далее. Поэтому есть правда о коррупции в окружении Порошенко. И, например, расследование Дмитрия Гнапа, о панамских офшорах и многих других, совершеннейшая правда. А есть ситуация, когда вбрасывается неправдивая информация. Я привел пример. Телеканал Интер 19 октября. Хорошо, спасибо. Спасибо, Антон. Комментарий, Ольга.